Меня зовут Шевченко Вера Михайловна. Я была приглашена 16 мая на конференцию, на конференцию Народной Радости Радио. Организатором вышеуказанной конференции является гражданин Болгарии Евгений Вилков, директор Европейского коммуникационного центра. Я участие в конференции не принимала. Я посчитала, Невозможность на сегодняшний момент участвовать в работе данной организации. Поэтому я в ней участие не принимала, никаких высказываний не делала. Я наблюдала за либо трансляцией, либо видеозаписью этой информации руководствую ссылкой. Что это было конкретно, определить не могу. Из, из увиденного мной могу сказать, что выступающими делегатами были люди, которые мне неизвестны. Также хочу заявить, что похищения ни меня, ни Дмитрия Шишмана не было. С ним не, не могли связаться по поводу отсутствия телефона. Все, что выложено в СМИ по поводу моей деятельности в Народной Раде Бессарабии, является полной ложью.